Всем привет, ребята! Сегодня будем проверять миф в Анжеле по маньяку. Так. Извините за посторонние звуки. Может быть, заржавел, сломался и... Вообще, конечно, по-хорошему, для таких дел нужен миксер. Извините за посторонние звуки еще раз. Так. Вот. Такое вот черное пятно. Похоже на человека. Еще есть одна Анжела, у нее прям отчетливо видно человека. Смотрите. Прям отчетливо. Вот. Кто не видит. Если что, вот это белое это блик, а вот это черное это человек. Вот. Ладно, будет вторая часть. Потом всем пока.